Всем привет! В этом видео мы будем перебирать педаль фирмы Velgo, ну или в простонародье называют топталки. Широкая, удобная педаль. Ездил, начался скрип в педали. Какой-то неприятный, неудобно ехать, как бы давит на уши. Так решил перебрать. Левую перебрал, теперь переберем правую. Покажу, как я делал и что я делал. Для начала вот вытягиваем пробочку. Вот такая вот пробочка. Она просто закрывает от грязи внутри гайку. Теперь у меня вот такой вот ключик есть. Он на 13, я так понял. Он как раз подходит, вставляется сюда. И выкручиваем гайку против часовой стрелки. С каждой стороны по 13 шариков. Так, мы выкрутили гаечку. Это контргайка. Теперь нужно вытащить. Там есть шайбочка такая. Она с двумя пазиками. Не так просто ее вытащить. Сделаем немного попроще. Мы ее вытащим вместе с конусной. Опа. Вот такие вот шарики выпадают. Смотрите, не теряйте. Таких шариков, по крайней мере, у меня на рынке не нашлось. Я, правда, не заходил в специальный магазин. Вот, и шайбочка появилась. Вот такая вот шайба с усиками. Так. А вот конусная гайка. Она выкручивается очень легко, она там не зажата, она просто прижимает шарики. Мы ее отверточкой вот так аккуратно выкручиваем. По ходу собираем все шарики. Напоминаю, что с каждой стороны по 13 шариков. Желательно иметь отвертку с магнитным наконечником, чтобы было удобнее собирать. Вот, оп, смотрите, 3 шарика есть. Вот и наша гаечка под конус. Так, высобируем здесь все оставшиеся шарики. Значит, те шарики, что с этой стороны, откладываем в сторону. Теперь вытягиваем аккуратно саму педаль. Опа! И смотрим, не теряем шарики, те, что находятся с противоположной стороны. Вот смотрите. Если посмотреть, вот сколько грязи, здесь пыли и всего подобного уже насобиралось. Снимаем с оси. Основное усилие приходится на вот эту часть оси. Тут как бы просто поддерживающая. Тут как прижимаем на эту сторону, то педаль давит с большей силой вот сюда. Поэтому шарики, выработка шариков больше идет с этой стороны. Так у меня было на левой. Сейчас мы посмотрим на эти шарики, как они, промоем их, посмотрим, как они из себя выглядят.
Тут если уже вот выработка появилась. Так, вытряхиваем остальные. Берем тряпочку и протираем саму ось. Вот если ближе присмотреться, то вот здесь получилась выработочка такая небольшая. Значит, уже шарики подношены. Как я сделал на левой педали? Я просто поменял местами шарики, так как вот таких не найдешь. Мне на рынке дали вот такие вот, но это больше диаметром, чем нужно. Я пока побоялся их ставить. Можно, в принципе, попробовать было бы их поставить. Но это уже в следующий раз. Если эти износятся, то я уже поставлю большего диаметра. Выложу ролик, как они будут ходить. Ну что же, приступим к чистке наших шариков. Берем обычный кусочек какой-то тряпочки и складываем наши шарики на нее. Вот таким образом. И теперь в руках просто их вытираем. Конечно, можно их сразу бросить в соляру или в растворитель какой-то, но по моему мнению и так неплохо они. Опа, один выпал. Они чистятся. Так как они мелкие, то они в принципе нормально. Можно, правда, брызнуть смазочкой жидкой. У меня для велосипедной цепи. Она, в принципе, разъедает такую грязь черную. Так, берем нашу педаль и прочищаем тоже, все отверстия промываем. Хорошенько вычищаем всю грязь. Не вздумайте смазывать свои педали вот такой вот жидкой типа спрея, потому что он вымоет всю смазку консистентную, густую. Вот шарики те, что стояли вот здесь спереди, мы переставляем на эту сторону. Те, что стояли с другой стороны, на ту. Короче, меняем местами шарики. Я беру вот такую вот смазку. Кстати, сделана в Германии. Она синего цвета. Тут написано подходит универсальная литиевая высокотемпературная смазка, подходит для смазки всех типов высоконагруженных подшипников, скольжения, качения и подшипников ступицы колеса при повышенных температурах шарниров. Рекомендуется также для скоростных подшипников колес легковых автомобилей. Вот такая вот. Синий цвет. Набираем отверточкой и размазываем внутри. Берем нашу магнитную отверточку и, набирая шарики, ею
вставляем аккуратно вот в этот пазик. Оп-оп-оп, и раскладываем их. Так как руками неудобно. Можно поправлять потом не магнитной, они тогда не прилепляются. Ну вот, получается вот такая вот штуковина. Как видите, все шарики, все 13 шариков разложены аккуратно. Теперь раскладываем в эту сторону. Ну вот, шарики мы туда пропихнули. Теперь поправляем обычной отверточкой все это дело. Растусовываем там шарики. На свое место ставим. Так, теперь берем нашу педаль и аккуратненько надеваем на ось. Так. Берем гаечку конусную и накручиваем. У нее здесь для удобства есть такой, как бы, просверление, такая не отверстие, а пазик, чтобы можно было не крутить. Можно взять шилом или отверточкой и прокручивать. Закручиваем до конца. Ну и будем ловить люфт. Желательно, чтобы не было ни люфта, но и она крутилась хорошо. Так, ставим шайбочку на место с пазиками. Поехала. И контргайку. Зажали, люфт есть. Отжимаем контргайку и втягиваем отверточкой внутри. Конусную. Это уже надо немного половить этот момент. Ну вот, мы уловили тот момент, когда и конусная гайка хорошо зажата, и контргайкой прижали. Вот ключиком зажали довольно неплохо, хорошо. Вот. И люфта нет, и педаль крутится отлично. Так, берем нашу крышечку. Ставим крышечку на место. Все. Ремонт окончен. Сейчас опробуем. Я думаю, некоторое время скрип пропадет и не будет клацать, скрипеть и тому подобное. Вот такой вот вариант ремонта педалей. Может кому-то пригодится.
Может, у кого есть свои методы ремонта педалей, пишите в комментариях, обговорим, обсудим. Может, у кого лучше, у кого более изящные идеи. Но у меня вот такой. Всем спасибо за внимание. Пока, до новых встреч.